Друзі, усім привіт! Ну що ж продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській Прем'єр Лізі. У сезоні 2024-2025 років. 15 грудня 2024 рік відбувався матч у Житомирі. на стадионе, стадионе ну, на, на, центральном стадионе в Житомире, да, отбывался матч Шахтер Шахтарданецк. 1-0. Пулисия перемагает. Единый мяч забыл Богдан Михаличенко на 90 плюс первой хвилине матча. Давайте пригадаем этот матч по порядку. Этот матч отбывался в минулом сезоне, главным тренером Полисия была Шур, тогда. Шатеря, это была Марина Пушич. 4-2-3-1. То есть такая была расстановка у команды из Житомира. Кудрик был в воротах, Тоди, Сарапий Матыч, пара центральных Лукас Тейлор, Богдан Михайличенко по флангах. До речи, Лукас Тейлор, та Богдан Михайличенко провели один сезон на Шахтаре. Это был сезон 22-23. Кушнеренко, Бабенко, Абуарни, пивзахистники, Караман, атакувальный пивзахистник, Гуцуляк, Крушинский по флангах, Тапайшан, нападе. Это у нас по Лисе. Шахтаря же 4-5-1 была старта в 11 -ка. Дмитрий Ризнак в воротах, Коля Матвиенко, Валерий Бондар, пара центральных захисников, Педро Энрике, Йохим Конопля. по флангах. Артем Бондаренко, Дмитро Крейский, Георгий Судаков Три копы в Киев. Кевин Александр Зубков в латерале. И Лосина Троре в нападе. Вот такая, друзья, очень интересная 11-го Донецкого шахтаря. О, еще сказать про сам матч, то то матч был очень важным и для шахтаря и для же Томарского Друзья, чем можем сказать? Шахтар больше владел мячем Команда с Донецка в принципе да, завладел мячом и территорией. Шахтар больше владел мячом, да. Вот хотел сказать Ливерпуль. Вот Шахтар Донецк да, больше владел мячом. Команда Марина Пушича больше створювала моменты. Ну, снова таки, голевых моментов у Шахтаря не было. Да, было больше там владения чем, но таких -то, то реальных моментов а, у Шахтаря не было. Хотя матч проходил в э, под таким сценарием. Шахтар владеет мячем, ведь отбывается и чекает какого-то золотого шанса на контратаках. Ну, по Лисе были моменты, то есть там пригодился момент, когда был Кутовый по Лисе, футболист вторая мяч выбывав, в лучшем футболиста по Лисе, в итоге мяч майже в воротное влетел, там Дмитрий Ризник, и поэтому он гениальнейшую реакцию. А у СН-45 ехал них в попаречку, мяч лучая лучае, пробивает по попаречину. И же супер момент у Лисе. И забей Кучер... Кушнеренко, да? Это был бы потрясающий бы мяч так знаете, еще схода пробил Кушнеренко. Но, но, поперечка, она врятувала Шахтар. А на цьому перша 45 хвилин, да и завершилась. Хотя, знаете, там еще штыря такой момент планы, прошел. Прямо на останних уже секундах. Георгий Судокова дал разрезающую передачу на Сину Трури. И тот практически уже выходил один на один, но вратарь Пулисси, выбыв мяч, как мог подали. Тож, тож, друзья, на другой тайм выйдет Александр Назаренко, Шастал, Бристоч, Смоляков, Леднев. Это у Пулисси. У Шахтаря же выйдет Даня Сикан, Гомес, Педринья, да, три замены будут у команды из Донецка. Другой тайм. Штар володив мячем. Штар володила команда Марина Пуша 4 реальная инициатива. Але створить какой-то гулевый по справжнему момент, чтобы сказать, что мяч уж точно мав влетать в ворота, я бы не сказал бы. Чтобы такие моменты были у Шахтера. А у Сюполиси, навпаки, Будут хорошие контратаки. Вот, например, у нас таких контратак, чему-то бы не прогадалось на 42 этих линий Куда поворота? На поганый вид бывает. Но Дмитро Ризник на высоте. Потрясающий украинский вратарь Дмитро Ризник. Уж был момент, когда там Кевин прошел, видав предыдущего Юрига Судакова. Тот пробил мимо. Ну, не мимо, а в руки вратарю. Вот. Что да, они бы ты и были моменты. Но не голевые. Но на 52 этих лунной матчи доля могла видячить и шахтарю. Кевин. Обыграл одного. Кевин. Кевин прошел второго. Кевин. Третьего прошел. Удар в воротах. Почти. Но почти не рахуется. Не у ворот, Бе Кевин. Это не голевой момент. Это индивидуальное мастерство бразильца. И не за него продали. фухим ему. Потому что потрясающий бразилец. Одного прошел. Второго. Третьего. Конечно, футболист высокого класса. Кевин. У этого бразильца Влык Главное, чтобы он продолжал в таком же духе У Полисия же свои были моменты На контратаках Но команда с Донецка Их распочла прерывать и, и в принципе шло все к ничье И это было бы, наверное, логичное ничье которая, в принципе, ну, исправден, ничья 0-0, да, что Шатаре были моменты, Шатаре больше мечом владив, атаковав, но моментов их таких, то Шатаре не было, согласитесь, не было голевых моментов у Донецкого Шахтаря. А у Сюполиси, еще раз повторюсь, проходили на плане контратаки. Реальный шанс Штаря Винок на 82 матч у Георгия Судаков. Георгий Судаков! Передача Бондаренко! Бондаренко! Ну нужен удар был Артему, но футболисты по дуже компактно встыгли отработать и отработал в первую очередь Александр Назаренко. Футболист национальной сборной Украины Александр Назаренко. Никого, до речи, в том сезоне впервые выкликали в сборную Украины. Но футболист такой же потрясающего. Класс этого футболиста Дуже высокий. Дуже высокий. На 78-й футбольный матч Штара прошла хорошая атака. и Педриня. Зоннишнюю сторону стопы. Выкручивает мяч на Маруна Гомеса. Гомес! Обыграл! Прострел! Это был момент. И это был момент. Момент был у Дани. Но Дани не забил. Это был Даня дани Сека. Даня проводил Устальный матч за Шахтара. официальный. Тому що Даня покине команду з Донецка. взимку 25-го рока. Данька не забил, а момент был неплохой. 91 й хвыл на 5, хвилин компенсує компенсовую судья. вообще все. Ничего зараз. Ну, что тут может стать, да? Что может статус? Все идет к ничье. Ну, что могло стать? Але по все были свои планы. Брестич, Бристич. Хорошая передача. Богдан абсолютно одного залышает. Богдан пробивает. Гол! Гол! Забивает Богдан Михаличенко. Это фантастическая развязка в Житомире. Богдан Михаличенко, который, до речи, выступал у Донецкого Шахтаря один сезон. Но тут он забивает уже ворота этой команды. Забивает футболки Житомирского полисе. Богдан абсолютно одного залышали. Абсолютно один Богдан. Опынывся. И Богдан пробил в ближний кут и забил гол Богдан. Богдан Михайличенко приносит Житомирскому полиссию. Три очка. Это были золотые очки для команды с Житомира Богдан. И прицелился, как здорово, да? Богдан Михайличенко. Команда с Житомира промогая. Да, не больше и на богатом меньше иметь, чем влудил. А какая разница? Скажите, друзья, а какая разница? Ведь на главное в футболе это результат. Никто не будет помнить статистику. А вот результат на всю жизнь останется. Житомирские полисы перемагая. Да. Житомирские полисе перемагая. Чинного чемпиона Украины. На той момент часу. Потому что на той момент часу чинным чемпионом Украины была команда с Донецка. Друзья, пригадали мы цей матч. Да? Это наш чемпионат Украины может преподнести сюрпризы иногда. Сезон 24-25, да. 15 грудня, 24 рик, уже Томари! Друзья, да, да. 15 грудня, 24 рик, полиция перемогает шахтер Донецк за рахунком 1-0. Гол Богдана Михайличенко в компенсованный арбитром час на 90 плюс первой хвилине принес полицию перемогу над донецким шахтарем. друзья я желаю доброты, полиси житомира, счастья, доброты, вам любви, счастья и добра, Будете это же не купить, боже вам этого, друзья, будьте счастливы, всем пока.